Мерседес за 1100 евро в Германии, ребята. Смотрите, какой вариант я нашел. 1100 евро, прикиньте. Это же надо такому быть, а? Парочку, конечно, есть моментов. Здесь немножко подпрыгнело, да? Люк у него. Крыша не крашеная, ты видишь, да? Смотри. Вот так. Бочина, оно тоже в порядке. Смотри, смотри. Оригинал, прикинь. Все. Пожалуйста, 1100, приезжай, инспекцию я провел. Хороший вариант. Можно, в принципе, проверять. Осталось только тебе еще запустить ее, послушать, как двигатель работает. Ну, я думаю, там все нормально. Это же Mercedes, это легендарные варианты. Автоподбор, ребята, Германия на связи.